На Кавказе существует множество материальных подтверждений обожествления гор в виде высеченных из горных пород скульптур или различных строений. Но почему именно здесь доисторические каменные изваяния так хорошо сохранились? Я отправляюсь по следам каменных загадок Кавказа. Моя цель – пройти по маршруту древних строителей и своими глазами увидеть то, о чем лично я читала только в книгах. Отправной точкой пути станет поселок Псибай. Нам предстоит побывать в урочище Куклы. Это место так названо из-за каменных колонн, напоминающих фигуры людей. Затем, пересев на лошадей, отправимся к пещере Дедова Яма. Здесь сохранились следы стоянки первобытного человека. Потом направимся в станицу Беслинеевскую к петроглифам, рисункам, высеченным на камнях еще в эпоху палеолита. Цепочка каменных рисунков приведет к реке Хоть, где находится древнейшее сооружение из камня, назначение которых до сих пор неизвестно – дольмены. Тяжелые вещи в многодневном походе ни к чему. Их я оставлю в номере турбазы «Восход». Она со всех сторон окружена горами, а буквально в 400 метрах течет бурная река. Созвучно очарованию окружающей среды созданы и дома для туристов. Здесь можно не только остановиться на ночлег, но и взять в аренду необходимое снаряжение и, воспользовавшись советами профессионалов, грамотно составить маршрут. Поход в горы требует основательной подготовки. Самое главное – подобрать непромокаемую обувь. В горах много ручьев, а утром на траву ложится роса. Также в рюкзак отправляется теплая кофта, небольшая аптечка, средства от насекомых, спички, а из еды только самое необходимое. Сопровождать меня будет краевед Владимир Осовский. Для него горы – дом родной. Как только начинает теплеть, с апреля и до ноябрьских заморозков, он с друзьями отправляется в экспедиции, цель которых – изучение культурного наследия Кавказских гор. Кавказские горы настолько труднопроходимы, что человек долгое время не решался поселиться здесь, таким образом не нарушая естественного хода вещей. Возможно, именно поэтому здесь так много древних каменных изваяний. Буквально в 800 метрах от турбазы, в которой мы остановились, есть чудесная поляна. Мы сейчас с Владимиром как раз к ней подходим. В народе ее называют урочище Куклы. Такое название она получила из-за вот этих вот каменных столбов. При определенной игре светотени камни превращаются в истуканов, кукол. Например, вот это вот напоминает мне лицо мужчины. Ну а здесь, как мне рисует моя фантазия, спряталось лицо прекрасного принца. Владимир, а это рукотворные создания или природа так постаралась? Какие версии есть? Нет, это природа создала этот природный памятник, который действительно состоит из каменных останцев, который оставил нам мировой океан Тетис. В результате водной и воздушной эрозии остальные легкие породы выветрились и вымылись, и вот остались вот эти удивительные каменные истуканы. Нужно обязательно сделать фото на память, чтобы дома еще раз рассмотреть в камне человеческие черты. Куклам несколько миллионов лет.
Их видно практически с любой точки Псибая. Это что-то вроде сухопутных маяков для странников. Историки предполагают, что здесь, в горах, проходила древнейшая дорога, и она, благодаря путешественникам, в точности сохранилась и по сей день. И это неудивительно. Ориентир выдающийся. Наш путь частично проходит по Кавказскому государственному природному биосферному заповеднику. Поэтому здесь встречаются участки нетронутой природы с редкими представителями растительного и животного мира, многие из которых занесены в Красную книгу России. Ландшафт этих мест удивляет разнообразием. То крутые спуски, то уходящие глубоко под землю пещеры. К одному из таких подземных гротов мы сейчас и направляемся. В горах не так быстро устаешь. Возможно, помогает свежий воздух и прекрасные пейзажи, которые не успевают надоедать, сколько бы времени в пути не прошло. Дедова яма находится на склоне хребта Герпигем. Когда-то длина пещеры составляла почти 500 метров. Но несколько лет назад основная часть подземного тоннеля была перекрыта. Теперь же это творение природы напоминает огромный холл со входом в виде арки. Кажется, мы пришли. Для того, чтобы подойти к пещере, нужна сноровка. И теплые вещи, ведь температура здесь в среднем +6. Ученые выяснили, что нишу в скале человек использовал на протяжении нескольких тысячелетий. Здесь в конце 20 века были найдены следы древних кострищ и каменные орудия труда первобытного человека. Сейчас они находятся в Краеведческом музее. В новейшей истории пещера тоже верой и правдой служила людям. До массового производства холодильников прохладное и темное подземное убежище было гигантской морозильной камерой, которой с удовольствием пользовались местные жители. В ней они хранили добытые на охоте и рыбалке трофеи. Недалеко от Псибая археологи обнаружили самые древние на всем Северном Кавказе останки неандертальцев. Владимир, скажите, а в этой пещере остались какие-то следы, доказательства пребывания древних людей? Или где-то, может быть, в окрестностях? Ну, надо сказать, что в окрестностях здесь, как мы выйдем, сразу на вершинах холмов есть древние остатки древних стоянок человека, древние каменные стоянки. Поэтому вероятность, что здесь пребывали люди, очень высокая. Понятно, что они здесь спрятались от непогоды. Они, может быть, здесь прятались от зверей. Естественно, сохраняли пищу, так как здесь постоянная температура. А почему эта пещера так названа Дедова яма? Когда-то, в дальние времена, проезжал здесь дед, на бричке ехал. Был выпивший, заснул. Неожиданно бричка подскочила, человек упал и погиб. Приехали люди и увидели эту пещеру. И так ее и назвали – Дедова яма. Владимир, а сколько примерно времени природе понадобилось для того, чтобы создать вот такую вот Дедову яму, вот такую пещеру? Ну, эта пещера находится в гипсовой провинции. Вы видите, что это вокруг практически чистый гипс. Это промыла вода. Я думаю, что это в течение примерно 1 миллиона лет. Если посмотреть наверх и туда посветить, вы увидите, что эта пещера блестит. Это как раз блестит вот кристаллы чистого гипса, которые в своем нормальном состоянии являются прозрачными, как стекло. Отсюда вот такая красота этой пещеры. Она просто переливается цветом. Древние люди выбрали для стоянки пещеры Дедова яма по вполне понятным причинам. Во-первых, это место огорожено от ветра и осадков. Во-вторых, оно находится высоко в горах, и это создает дополнительную защиту от хищников. Но есть и менее логичные следы первобытной культуры, предназначение которых до сих пор неизвестно. Это дольмены и петроглифы. Они находятся недалеко отсюда, в станице Беслинеевская. В
20 километрах от поселка Мостовской в долине между горами находится станица Беслинеевская. Чтобы попасть сюда, можно взять на прокат внедорожник, самый надежный транспорт в лесных условиях. Ехать придется почти час. На этих тропах сильно не разгонишься. Некоторые ученые, говоря об изобилии каменных памятников Кавказа, предполагают, что в разное время здесь проходили важнейшие трассы, повлиявшие на ход мировой истории. Со II века до нашей эры здесь проходили торговые караваны Великого Шелкового пути. А в IV веке нашей эры по этой дороге из одной части света в другую шли целые народы. Позже историки назвали это явление Великим переселением. Продолжавшееся 3 века переселение было вызвано вполне земным стремлением кочевников, гуннов, аланов и прочих племен найти лучшее место для жизни. В IV веке нашей эры таким раем на земле был Рим. В те времена это был крупнейший и богатейший мегаполис, который мог обеспечить работой, а значит гарантировать безбедную жизнь. Кочевые народы шли отовсюду – с Северного Кавказа, Приуралья, Причерноморья и с низовий Днепра. А по пути следования они оставляли материальные доказательства своего многолетнего похода. Я продолжаю путешествие по следам древних кочевых народов, которые в IV веке нашей эры покинули свою родину и в поисках лучшей жизни устремились в Рим. Их путь проходил через Кавказские горы, и доказательство этому – множество артефактов, встречающихся на территории современного Краснодарского края. Множество таких доказательств было найдено в наши дни недалеко от станицы Беслинеевской. На протяжении долгого времени местные жители, копая огород или готовя фундамент под строительство, находили диковинные украшения из золота и серебра. Об их происхождении особо никто не задумывался, пока ученые-историки и археологи не обнаружили, что на этих землях в период раннего Средневековья жили аланы, воинственные кочевники. Они прятались от непогоды в этих горах, которые археологи до сих пор называют аланскими. Аланы – народ, который создал в конце IV века огромное количество городов во всем мире. Они занимали степные земли к северо-востоку от Черного моря и время от времени устраивали набеги на кавказские провинции. На память о своем пребывании кочевники оставили в горах захоронения, по которым современные историки могут судить о смелых горских воинах, живущих в Предкавказье в I веке нашей эры. В горах у времени совершенно другое течение. Это я и по себе заметила. История здесь как будто оживает. Кажется, что аланы только вчера оставили это селение и отправились завоевывать новые земли. В горах иногда можно встретить гигантские камни необычной формы. Вот этот, например, напоминает перевернутый колокол. В середине пути мне посчастливилось познакомиться с коллекционером Владимиром Медяниковым,
который разгадал немало каменных загадок Кавказа. Многие бесценные с точки зрения науки камни скрыты от глаз любопытных. Они прячутся на дне горных рек, и у них есть и возраст примерно 140 миллионов лет, и имя – аммониты. Аммониты – это окаменевшие моллюски, жившие в водах древнего мирового океана Тесис, исчезнувшего из-за смещения крупных участков земной коры. Некоторые из найденных в Предкавказье экземпляры аммонитов старше динозавров. Горы щедро делятся своими каменными сокровищами. Воды рек с вершин приносят яшму, халцедон, аметист, нефрит, но есть камни, ценность которых отличишь не сразу. Владимир, скажите, чем отличается самый обычный речной камень, например, от драгоценного аммонита? У нас здесь проходят в горах аммонитовый слой. И все реки, которые текут с гор, прорезают этот аммонитовый слой. Но эти аммониты, моллюски, жили 150-205 миллионов лет тому назад. Их было 14 тысяч видов. От такого маленького, даже еще меньше, и до 2-метровых громадин. Вот они вымерли 150 миллионов лет тому назад, а это уже дошли они в таком виде до нас. Также в этом аммонитовом слое встречаются и септарии, то есть какое-то животное разложилось. Здесь кальцит и аргелит глина. И также уникальные вещи, такие как целые кораллы. Это коралл, да? Да, это коралл, сохранившийся окремненный. Но это вообще редкость, чтобы целые кораллы были. Они обычно же разрушались. А это целые. Значит, какие-то были подвижки земли, что их засыпало, и они дошли до наших дней. И кусты коралловые, и шары коралловые. То есть у нас они присутствуют. Самоцветы и аммониты со следами перламутра были ценными амулетами в древние времена. Их носили торговцы, ими украшали конскую амуницию горские воины. Следы древних цивилизаций в этих местах лучше всего сохранились в камне в виде украшений, петроглифов, дольменов и легенд, которые местные жители с большим удовольствием рассказывают туристам. Чтобы не заблудиться в лесу, кочевники, не мудрствуя, делали топором зарубки на деревьях. Хотя, если бы они знали, могли бы воспользоваться дорожными указателями, петроглифами, которые находятся в 1,5 километрах от станицы Беслинеевской на берегу реки Хоть. Вдоль дороги в лесу то здесь, то там встречаются петроглифы, камни с рисунками. Краеведы утверждают, что их создатели жили в эпоху Верхнего Палеолита, то есть в 3-м тысячелетии до нашей эры. Одна из самых популярных версий говорит о том, что высеченные на камнях картины – это надежные ориентиры, которые ставили в определенных местах. Петроглифы встречаются в разных уголках мира. Но на Северном Кавказе это единственные доисторические памятники. Возможно, это знак, обозначающий границы племени, или ритуальный камень – алтарь, возле которого приносили жертвы. А может, это просто плод фантазии первобытного человека. Для чего нужны петроглифы? Версий историков много. Дело в том, что рисунки на них разные. Например, вот на этом камне высечены геометрические фигуры. Также часто встречаются изображения животных и людей. А на камнях, которые были найдены на территории современной Европы, высекали оленей. Это животное у многих народов было тотемным, считалось прародителем рода. К сожалению, от множества рисунков на камнях, которые были высечены примерно 40 тысяч лет назад, осталась лишь малая часть. Поэтому делать какой-то однозначный вывод о предназначении, количестве и географии петроглифов не берутся даже ученые. Впрочем, для историков, археологов и многих других исследователей каменных загадок в горах Кавказа припасено немало других чудес. Например, целый город, дома которого старше египетских пирамид. Он находится вблизи хутора Кизинка. Добраться в Кизинку можно и общественным транспортом. Приехать на автовокзал поселка Мостовской, сесть в автобус, идущий до станицы Баговской, попросить высадить на повороте на Кизинку.
Дальше нужно пройти через мост, и вы на месте. Но если у вас есть внедорожник, то лучше отправиться на личном автомобиле. Владимир, каково предназначение дольменов? Возраст этих мегалитических сооружений около 5000 лет. И до сих пор ученые спорят о том, как они, для чего они предназначены, эти сооружения. Есть очень много теорий. Одни говорят, что это были усыпальницы, другие предполагают, что это сооружения были для отпускания каких-то культовых обрядов. Это очень редкий случай, когда дольмены построены вдалеке от побережья. У нас расстояние от Черного моря порядка 70 километров. Остальные дольмены располагаются, это не только у нас в стране, а во всем мире, вдоль береговой линии. Я смотрю, что вот это сооружение очень похоже даже на те строения, которые сегодня люди строят. Как вот тогда люди умудрялись без оборудования, без подъемных кранов, не обладали вот такой вот силой и сделать вот такие вот домики? Вот эти дольмены, они примерно родственные сооружения египетским пирамидам. Некоторые утверждают, что их строили, оттачивали пазы, которые вы видите, с помощью каменных скребков и прочее. Но то, что до сих пор, пройдя спустя 5000 лет, вот эти дольмены так отлично построены, они выдержали испытанием времени, и в некоторых дольменах, пазах, даже не войдет нож. Это говорит о том, что 5000 лет назад строители, дольменостроители обладали уникальными технологиями, которые не соответствовали тому времени. Это одна из действительно самых больших загадок. Я вот слышала, что продукты, которые помещают внутрь дольмена, не портятся. А как вы вообще можете вот этот вот факт объяснить? Не зная, что это такое, мы начинаем выдумывать интересные теории, которые иногда не соответствуют истине. Вполне возможно, что если возраст этим мегалитикам 10 тысяч лет, что это построили атланты. Интересно, что подобные каменные конструкции можно встретить исключительно вдоль береговой линии. На Черном, Адриатическом и Средиземном морях, Великобритании, Ирландии и части Европы. Некоторые исследователи предполагают, что это связано с Атлантидой, поскольку дольмены строил народ, населявший затонувший остров. Ученые предполагают, что Атлантида – огромный материк, находившийся на месте современного Атлантического океана, который мог затонуть в результате смещения оси Земли. Из-за него изменилось и положение суши и океанов по отношению к экватору. Там, где была земля, стала господствовать вода, и наоборот. Очертания Атлантиды до сих пор не ясны, но на ее карту пока с уверенностью можно нанести только 4 точки: Венесуэла, Канарские острова, канадская провинция Ньюфаундленд, Франция. Населяли Атлантиду могучие великаны, атланты, которые по домыслу древнегреческих историков, среди которых был и Платон, владели утраченными строительными технологиями и с легкостью могли перемещать самые тяжелые плиты. На основании этого некоторые исследователи стали считать дольмены творением атлантов. Покидая дольменный город, я еще раз прикоснусь к каменной шершавой поверхности одного из загадочных сооружений. Многочисленные туристы приходят сюда, чтобы подпитаться их энергией. У них можно попросить любви, богатства, везения и закрепить свое желание, повязав ленточку. Все сбудется, если в это искренне верить.
таинственные загадки Кавказа навели ученых на мысли о том, что в этих местах пролегала древнейшая дорога жизни, по которой народы совершали великое переселение. Часть этого пути может пройти и современный путешественник. И не в музее, а в лесу увидеть ценнейшие артефакты, которым много тысяч лет.